Всем привет, Самиторичан! В Японии, особенно на юге Японии, невероятная жара, поэтому мы снова убежали из города в японскую деревню, и сегодня будем исследовать горную часть острова Кюсю, поэтому поехали с нами. Думаю, вы уже знаете, что мы с Изами обожаем японские деревушки, и вокруг Фукуоки много интересных мест, которые можно посетить, особенно если есть машина. Поэтому сегодня мы приехали в центр острова Кюсю, где находятся такие горы, как Куджу и вулкан Асо. И первым делом мы решили, конечно же, позавтракать в очень милом японском кафе. Изами, не убегай. Поэтому идемте с нами, покажем вам. Японская деревня – это красота. Жить, конечно, наверное, здесь нелегко, без машины никуда не доехать, не дойти. Но зато спокойствие. И здесь реально намного прохладнее, чем в центре города. Конечно, все равно жарко, но чувствуется, что, наверное, сейчас где-то здесь плюс 28, в то время как в центре города 35, наверное, все. Вон там покупают напиток и десерт, потом идут вот здесь по тропинке, вот на такую террасу, где можно присесть и полюбоваться рисовыми полями, выпивая кофе или чай. Тут нужно снять обувь, вот так вот, и потом, если вдруг нужно в туалет, специальные вот такие вот тапочки. Это кафе стоит посреди рисовых полей в маленьком городке между гор. Но ради его уникальной атмосферы люди, включая нас, готовы ехать сюда часами на машине. Интерьер кафе минималистичный, а главное украшение – это вид на рисовые поля из огромных окон. Но мы тоже решили сесть на террасе, главное донести напитки. Здесь подают десерты из сезонных фруктов и рисовые колобки, идеально для небольшого перекуса. Эти звуки – это не помехи в камере, это так у нас летом цикады обычно стрекочут, поэтому наслаждайтесь. В центре острова Кюсю пейзажи не похожи на привычную даже многим японцам Японию. Здесь много гор, вулканов, лугов с высокой травой, словно заставка для экрана компьютера. Проезжая на машине, можно любоваться пейзажами и даже встретить пасущихся коров. Здесь для них хватает простора и еды с головой. Бесконечный буфет для коровок, я бы даже сказала. Именно поэтому эта часть Японии славится своим вкусным молоком и мясом вагю. Очень близко коровки, немножко даже страшновато, что они перепрыгнут через это ограждение. Сейчас середина июля, и это самый сезон зеленых рисовых полей. Очень красивое время года, мне кажется. Посмотрите, какая красота. Мы проехались немножко от кафе до еще одних рисовых полей, но они не обычной квадратной формы, а полукруглой формы поля. Называются Ogi Rice Fields. Какая красота! Такие поля в Японии сейчас редкость. Они, конечно, есть, но за ними труднее ухаживать, чем за обычными квадратными полями, поэтому их не очень много. Очень красиво, спокойно. И, наверное, самое классное здесь, то, что здесь не только рисовые поля, но и такие невероятные пейзажи на горы и Куджи вдали. Невероятное место. И коровок мы тоже увидели по пути. О, Изами. Ацуйне. Аригато. Наймада. Кирей. Я. Супараши. Здесь так приятно, свежо и пахнет немного рисом и коровками. Но все-таки, да, коровки были недалеко отсюда, поэтому понятно, почему такой запах. Поскольку здесь находится несколько вулканов,
Здесь много водопадов и вот таких вот источников с водой, которые образовались в связи с извержением вулкана. Поэтому сейчас мы пройдемся немного к источнику, охладимся. Хочу обратить внимание, что это источник посреди гор, где все равно есть вот такие вот скамеечки для тех, кто хочет просто присесть, отдохнуть и послушать звуки воды. Обожаю Японию. Здесь также можно набрать воду чистую из источника. Еще один блогер. Вау! Ох, какая красота! В Японии часто написано строго, где можно пить воду, а где нельзя. Скорее всего, какие-то проверки проходит этот источник, чтобы у него было звание питьевой воды. Я очень жалею, что мы приехали сюда всего лишь посмотреть, что это за источник, потому что у нас дальше есть планы на сегодня. Если бы я знала, что здесь настолько красиво и свежо, можно было приехать сюда с утра и провести здесь хоть весь день, гуляя, мини-пикник устроить. Мы добрались до нашей главной цели на сегодня – Тао-но-Ока. Тао-но-Ока – это такая открытая площадка, точнее сцена на вершине гор Куджу, где можно будет посмотреть концерт Тао. Тао – это японское традиционное искусство игры на барабанах тайко, и здесь оно в более современной манере исполняется в таких вот крутых костюмах. Сегодня будут выступать вот эти ребята, самые молодые в составе группы Drum Tao. В плохую погоду выступления проводят внутри здания, но, ребята, посмотрите на эти пейзажи, нам очень повезло, и концерт будет состояться под открытым небом. И с этим великолепным видом на горы Куджу будут выступать на барабанах ребята. Великолепное место прямо напротив сцены. Drum Tao – это японский музыкальный коллектив, основанный в 1993 году, который в своих выступлениях сочетает японское барабанное искусство тайко, акробатику и современную музыку. В этом открытом театре Тао-но-Ока в довольно трудных климатических условиях тренируются выступать самые молодые члены коллектива. Вот такая у них Спарта. Даже во время этого концерта на наших глазах у них несколько раз ветром унесло барабаны. Но, в общем, это было невероятное зрелище. Сочетание пейзажа гор Куджу, барабанов и танцев создает динамическую энергетику, которая, к сожалению, через камеру полностью не передается, поэтому если у вас будет такая возможность доехать сюда на машине, очень советую. У них также есть обычные концерты в концертных залах в городах, как Фукуока и Токио, и даже за границей. Концерт Тао был невероятный, нам с Изами очень понравилось, и особенно было классно, что погода была хорошая. Последние недели были дожди, поэтому нам очень повезло. А сейчас мы приехали в отель, наконец-то можем поужинать и расслабиться. Вот в таком месте находится наш сегодняшний отель, среди гор. Это даже не отель, а скорее как коттедж, и здесь можно вот так вот устраивать кемпинг тоже. Вот такой милый коттедж, называется Куджикоген коттедж. Это, конечно, не шикарный отель, но, мне кажется, подходит под тематику наших выходных. Горный отдых, природа и релакс. Многие люди приехали вот так вот на машинах с палатками и устраивают кемпинг. В Японии кемпинг очень популярен, особенно последние годы. Тем более в таком классном месте. Мне кажется, это очень хорошая идея на природе. Даже есть вот на таких вот машинах, кто приезжает. Сам по себе коттедж довольно старенький, но у нас выходные не лакджери отдых, а больше как кемпинг. Я думала даже остановиться
в палатке, но, к сожалению, мы не настолько рискованные, и у нас ничего нету из оборудования, поэтому будет вот такой вот коттедж. О, какая хичная, докана. Довольно дешевый. О, ине. Ретро. Это очень дешевый отель. Кеку яскаттая, коко. Не, кемпы, да, не. На футонах. Можно выбрать футоны или кровать, но я сказала, что выберите сами, какие у вас свободные номера. Но мы привыкшие спать на футонах. けどね、晩ご飯めっちゃ美味しいらしいよ、評価。だからそこは楽しみですね。Поэтому ужин, а также здесь есть горячие источники онсен. Так что сегодня у нас будет релакс в горах. Для начала идем в горячий источник. Здесь есть большой горячий источник под открытым небом с видом на горы Куджио. Кроме общего горячего источника есть семейный. 1 час стоит $25, но зато можно вдвоем расслабиться с вот таким вот видом, и нет проблем, если у вас есть тату. Видно, что отель довольно старенький, но это не было для нас минусом, а наоборот добавило шарма. Сегодняшний ужин уже не разочаровывает. Кампай! Это вино перед ужином, сделанное из японского цитруса кабусы. На ужин подали кайсеки, курс из японских блюд, сделанных из местных продуктов, как тофу, местная говядина вагю, горные овощи и речная рыба. За такую стоимость отеля, мне кажется, ужин был шикарный. Кампай! ありがとうございます。明日早く起きたらいいな。ね。Это был насыщенный день, а теперь пора спать. Завтра будет продолжение нашей поездки. Спокойной ночи. Эсми. Доброе утро, сейчас 5 утра, мы проснулись без будильника и даже хорошо выспались, на удивление. И, ребята, это невероятно, посмотрите, какая красота вокруг. Это явление называется Нкай, море облаков. И часто видно только, когда большой перепад температуры рано утром. На завтрак сегодня байкинг, поэтому вот так вот будем сейчас набирать огромного размера поднос. Завтраки в японских отелях – это моя любовь. Обычно есть большой выбор несладких опций. Конечно же, рыба на завтрак. Японский традиционный несладкий завтрак. Салаты, маринованные овощи, жареная рыба, яйца, рис и мисо-суп – это то, что можно ожидать от японского завтрака. Вот такой полезный завтрак получился. В принципе, японские завтраки очень полезные, потому что они состоят из салата, рыбки жареной, риса, яйцо, мисо-суп, перебродившие бобы, натто и йогурт. Приятного аппетита! Второй день мы решили начать с поездки на цветочные плантации. Здесь в Куджи есть очень красивый цветочный парк. Сейчас 8 утра, 8:30. Уже довольно жарковато, но все равно намного приятнее, чем в центре города. Вау!
Тут даже кафе есть внутри. Мы же только завтракали. Монако Сайтано. О, айскрим море не ойшисо. Bridge of Happiness. Реально здесь как будто в какой-то счастливой сказке такие пейзажи. Милые пушистые кустики. Они осенью очень красивого красного цвета становятся. По идее должно быть вот так, но сейчас время, когда пересаживают растения, поэтому многие цветы не цветут, но все равно очень красиво. И погода шикарная сегодня тоже, солнечно. Нет ничего лучше, чем присесть, отдохнуть с вот таким видом шикарным на горы. Вот это, скорее всего, подсолнухи, но сейчас еще не время, поэтому нет цветов. Наверное, в августе будет невероятно красиво. К сожалению, нам не повезло увидеть полностью цветущие поля, но зато недалеко находится вайнери, винодельня, так что мы решили исправить сегодняшний день. Конечно, пить мы не будем, потому что и я, и Изами за рулем, но посмотреть на виноградные поля и какой есть ассортимент вина здесь можно. Эта винодельня расположена на высоте 850 метров у подножья горного хребта Куджио, а виноградники занимают площадь 6 гектаров. На своем опыте мы уже знаем, что здесь довольно сильные перепады температуры днем и ночью, поэтому здесь, наверное, очень вкусный виноград для вина, поскольку в Испании нам рассказывали, что чем больше виноград страдает, тем вкуснее получается вино. Так что, к сожалению, мы не будем пробовать перед покупкой, но возьмем что-нибудь точно. Здесь находится вот такой магазин, где есть платная и бесплатная дегустация вина, а также продаются разные местные деликатесы. Эта винодельня изготавливает вино из европейских сортов, как шардоне и мерлот, так и из японского сорта большого сладкого винограда кёхо. Для непьющих есть мороженое с соком винограда и безалкогольные коктейли. Мое честное мнение о японском вине – пока что вкуснее европейского я здесь не встречала, а также японское вино намного дороже. Мы купили вот такое местное вино, это мерлот, красное вино. Не знаю, насколько оно вкусное, потому что мы не пробовали, это уже проверим дома, как вернемся. Поскольку вчера у нас было мясо на ужин, сегодня Изми захотел более легкое что-то на обед, поэтому мы приехали поесть соба, японскую гречневую лапшу. Вот это ресторан, где подают лапшу соба посреди гор, но при этом здесь очень много людей, популярное место. Еще одна вещь, которая меня поражает в Японии, даже в горах 3 часа от города на машине есть очереди, если место известно. Здесь вот такое вот место с прохладным источником, где можно ножки остудить, пока мы ждем. Здесь тоже вот так вот нужно снять обувь и поставить вот так вот на полку. Это очень маленький ресторан, где подают гречневую лапшу соба, который стоит среди гор, но многие приезжают сюда за видом и деревенской атмосферой. У меня вот такой вот набор с темпюрой, а у Изами с курочкой. Здесь подают наборы из темпуры из местных грибов, гречневой лапши соба и приготовленной на пару курицы. Такая еда особенно популярна летом, когда не хочется есть горячее. Летние соба подают холодные вместе с холодным соусом на основе соевого соуса и рыбного бульона. Очень освежает. Ребята, не ругайтесь, мы снова приехали кушать, в этот раз за десертом, вот в такое вот чудесное место на вершине горы. И пока мы сюда ехали на машине, я подумала, что мы заехали куда-то не туда, потому что мы ехали по дороге через горы, через лес, по совершенно очень трудной для вождения, скажем так, тропе. Но я рада, что мы доехали сюда, здесь еще лучше, чем я ожидала. Вот такое вот кафе на вершине горы под названием Beer. Кстати, интересный факт, на Кюсю, этом южном острове в Японии, нет медведей. Раньше они здесь жили, но, видимо, их истребили или что-то произошло.
поэтому хоть кафе и называется Beer, медведей здесь быть не должно. Вы только посмотрите на этот вид. В этом влоге очень много красивых видов. У этого кафе уютный интерьер с камином, деревенским вайбом и красивым видом из окна. В красивых местах не всегда бывает вкусно, но здесь чизкейки были объедение. Владельцы этого кафе очень милые бабушка и дедушка, и мы очень удивились, когда узнали, что, оказывается, они раньше жили в Пупоке, недалеко от места, где мы сейчас живем. Поэтому кто знает, куда мы переедем через 20-30 лет, может быть, тоже на вершину горы. И перед тем, как ехать домой, мы решили заехать на фермерский рынок напоследок и купить что-нибудь с собой домой покушать. Вот такой вот большой местный рынок. Продается много локальной еды. Местная кукуруза. 5 штук стоит почти 1000 йен. Это, конечно, не дешево, но можно взять. Мамото известен своими вкусными томатами, поэтому мы возьмем себе вот такую вот пачку. Вот так продается местный тофу. Вода из источника. Говорят, что там, где чистая вода, тофу вкуснее получается, чем обычно. Томаты, огурцы, 2 вида тофу и кукуруза стоила нам 2500 йен примерно. Что это вы накупили? Меня сейчас спрашивают, с кем котики, когда мы уезжаем. Они обычно, когда на одну ночь, сами. С большим количеством корма. Горы Куджи теперь одно из моих любимых мест в Японии, куда, конечно, трудно добраться без машины, но если у вас есть такая возможность, советую. Надеюсь, что вам было интересно это видео. Всем большое спасибо за просмотр. Всем пока!